Безбилетных называют зайцем. Но косой умеет лишь скрываться. Не пытался беркутом казаться, на себя чужой не тратил краски. Мы на зайца мало чем похожи. Он аборта потродясь не делал, не дремал, на власть не строил рожи. Летом серый, а зимой белый. На мякине, мол, не проведешь старых воробьев, и не старайся. Человек же на отходах сплошь, трудно отличить от зерен разве. Но тысячелетия на мякине, вымыслов, традиций и житий, черную властяницу накинул темный кардинал из злых стихий. То корова ближнего на льду, и на ней седло совсем не к месту, лучшего сравнения не найду, вздумавшим в начальники пролезли. Но на лед корова не пойдет, и седлать какой же дурень станет. Без учения Христа кому почет, от начальства глупого устали. То про курицу пословицу вернут, а наседка петуха боится. Бабу же смирить не может кнут, за авторитет свой смертно будет биться. Глупостью барана превзошел человек, не знающий Писания. Вони выдал больше, чем козел, хвалится он бородой и усами. Тысячи сравнений против нас, если не родились в Боге свыше. Хуже мошек, если без прикрас. Перед львом рыкающим, как мыши. 14 апреля 2006 года.